Amén. Nuestra mente condiciona nuestros actos, ha empezado el hermano diciendo. Наши мысли ставят условием наши действия, говорил наш брат, когда Y начал. sí, es la realidad. И да, это реальность. No hay acto que no pase por nuestro pensamiento. Нет действия, которого не пройдет через наши мысли. Lo único que puede no pasar por nuestro pensamiento Единственное, что может не пройти из нашей мысли, son las palabras del Espíritu, это слова Духа. cuando el Espíritu las da en un Когда momento Дух oportuno. дает их в какой-то точный момент. Normalmente, siempre, Но всегда todo lo que hacemos es porque lo hemos meditado antes. все, что мы делаем, потому что мы раздумали об этом раньше. Y aunque no con intención de hacerlo, sí lo hemos И даже если не с мотивом сделать это, да, de alguna manera alimentado en nuestra mente, aunque sepamos que es algo prohibido. мы как-то это и делали больше в наших мыслях, хотя знали, что это неправильно. Todo pecado antes de ser consumido ha Весь sido грех pensado. перед тем, как его использовать, мы его подумали. Incluso las cosas más grandes y más feas. И даже самые Todo великие, empezó самые con un ужасные pequeñito вещи. pensamiento Все началось с маленькой мысли, que no se cortó en el momento que se debía de haber cortado которая не отделилась и не вырезалась в момент, когда нужно было вырезать. y que fue creciendo hasta que И оно выросло, salió fuera. пока оно не вышло Y наружу. bueno, esto viene un poquito en acuerdo a lo que yo quiero compartir con vosotros hoy. И это немножко о том, что я сегодня хочу поделиться с вами. Porque hay muchas personas que en esa actitud Потому что есть много людей в этом отношении, en la cual piensan equivocadamente, которым думают неправильно, acaban haciendo equivocadamente ciertas в cosas конце концов делают неправильные вещи. y pensando sobre ellos mismos algo Думая о себе же totalmente equivocado полностью ошибочно, a lo que realmente debe de ser. а потому что по-настоящему должно быть. Vamos a abrir nuestras Biblias en Tito, Давайте libro de Tito, capítulo 2. откроем наши Библии к Титу, послание к Титу, 2 глава. Tito, capítulo 2. Voy a quitarme Display Zoom. ¿Dónde está esto? ¿Cómo se hace desbloquear el teléfono? Aquí 30 segundos, never, que se me está bloqueando continuamente. Tito capítulo 2, К Титу, 2 глава, versículo 12, стих 11 12, en adelante. 11 и далее. Porque la gracia de Dios se ha manifestado para salvación a todos los hombres. «Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех человеков, Enseñándonos que, renunciando a la impiedad y a los deseos mundanos, vivamos en este siglo sobria, justa y piadosamente, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, оправданно и благочестиво жили в нынешнем веке, aguardando la esperanza bienaventurada y la manifestación gloriosa de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, quien se dio a sí mismo por nosotros para redimirnos de toda iniquidad y purificar para sí un pueblo propio, celoso de buenas obras. который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». Este pasaje de 3-4 capítulos es tan completo, Это настолько полноценное Tiene слово с 3 стиха. una condición anterior, Есть условия до этого, algo en medio, что-то посередине, una condición posterior a ese условия algo, после этого чего-то, un proceso en esa condición процесс в этом posterior условии y un fruto de esa condición и posterior. плод этого следующего этого условия. Nos habla de una gracia Говорит нам о благодати, que antes no la teníamos, которой раньше у нас не было, pero que ahora está. но которая сейчас есть. Esa gracia por la cual Dios Это благодать, за которой Бог, nos ha dado Он нам дал ее y nos ha enseñado и научил нас esta manera de vivir, так жить, renunciando a la impiedad, a los deseos mundanos отрекаясь от нечестия y a todo lo que мирское no proviene de и Jesús все, что не y происходит de из esa Иисуса. gracia. И об этой благодати. ¿Para qué? Para vivir Для чего? Для того, чтобы жить en este siglo, в нынешнем веке pero sobria, justa y piadosamente. целомудренно, праведно и благочестиво. ¿Cómo? Aguardando la esperanza de que Jesús volverá. Ожидая в надежде, что Иисус вернется. ¿Para qué?
Для para чего? ser celosos de buenas obras Чтобы быть ревностными к добрым y делам ponerlas así en práctica. и ставить их так в практику. Es increíble lo completo que puede estar este pequeñito pasaje, lo mucho que nos puede hablar. Это невероятно, насколько полноценно это небольшое И слово, и как yo много quisiera- может говорить нам. Aplicarlo, si voy muy rápido me dices. Yo quisiera aplicarlo Я бы хотела поставить его en la manera que muchas veces pensamos, к вещам, которые часто мы думаем, pero que es totalmente Способу. equivocada. но полностью ошибочным. Porque si en algo empieza todo este proceso Потому что если в чем-то por начинается el весь этот cual процесс, podemos hacer esas buenas obras, que es el final de через este который мы texto, можем сделать добрые дела, потому что это Porque конец всего этого, al fin y al cabo todo conlleva a eso, потому ¿verdad? что в конце концов все ведет к Jesús этому. vino para liberarnos y salvarnos, Иисус пришел, чтобы освободить нас, desesclavizarnos de aquello que nos tenía esclavizado освободить нас от рабства, то, что было y que делало нас no рабами, nos permitía, и что не дозволяло нам, nunca nos hubiera и permitido никогда не дозволило бы hacer нам esas buenas obras делать эти que добрые hubieran дела, agradado a Cristo, которые бы понравились Христу, que hubieran, pues bueno, hecho que nuestra fe no fuese muerta y por lo Y- tanto en vano. которые бы сделали нашу веру не мертвой и не была бы она зря. Y lo más importante a retener en todo este pasaje И самое важное, что мы должны взять с этого стиха, es la palabra gracia, это слово «благодать». porque sin esa palabra Потому что без этого слова no entendemos ni siquiera la condición anterior, мы не сможем А понять ella? ни то условие до no этого, vamos a poder recibir la condición posterior мы не a ella, сможем принять условия y por после lo этого, tanto todo el proceso и весь que nos процесс, enseña который учит y нас que nos hace vivir la manera en la que nos va и a hacer дает нам vivir, жить, как мы должны жить, esa palabra это слово, para producir esas obras чтобы сделать эти дела, va a ser absolutamente imposible. это будет невозможно. Y entonces yo hoy quisiera levantar un poco Поэтому mi voz en contra de aquellos que piensan Сегодня бы хотел поднять немножко свой y голос que против alimentan тех, ese кто pensamiento думает и y que, насыщают эту como decía мысль, nuestro hermano, luego viven en ello которые живут в этом, как говорил наш de брат, pensar думая, que nosotros podemos, что мы можем. de pensar que nosotros podemos. Думаем, что мы можем. Yo quisiera que todo aquel que hoy me escuche, Я бы хотела, чтобы сегодня кто меня si слышит, es de aquellos que piensa если он из тех, кто думает, que nosotros, que что tú мы, что eres ты capaz de hacer algo por ti mismo, можешь что-то сделать сам за quisiera себя, decirte que estás completamente equivocado. дай мне тебе сказать, что ты полностью Que tienes una ошибаешься. confusión muy grande Что у тебя- en tu espíritu, Очень большая ошибка в твоем духе, en tu mente, в твоем y разуме. y que si vives pensando И если ты que hay живешь, думая, algo что есть что-то bueno que хорошее, provenga de ti что y происходит que от pueda тебя, hacerte hacer и что может делать тебя, estas buenas obras, и то, что может помочь тебе сделать que хорошие pueda дела, provocar en ti что может спровоцировать в este тебе proceso этот процесс, que dice который говорится, que nos enseña что учит a renunciar a esto y нас esto отрекаться от para этого, poder vivir этого, así, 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 чтобы así жить так, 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 y poder así poner en práctica и так поставить в la практику verdadera vida de la fe. настоящую жизнь веры. Estás totalmente Ты equivocado. полностью ошибаешься. Estás totalmente Ты equivocado. полностью ошибаешься. La palabra clave en todo este pasaje es la palabra gracia. Ключевое слово, которое тут написано в этом И- слове, это благодать. Esta es la triste realidad. И это большая Hay реальность, muchos de nosotros que pensamos que somos muy listos. что многие думают, что мы очень умные. Hay muchos de nosotros que pensamos que realmente somos inteligentes Многие из нас думают, что мы по-настоящему очень умные, мудрые. y como lo que pensamos ponemos en obra, И так как то, что мы думаем, мы ставим в llegamos a действие, pensar que los frutos que hemos мы recogido por el думаем, что camino, плоды, которые мы que забрали los по пути, lugares donde hemos llegado, места, куда мы дошли, que la posición que nos ha sido dada, позицию, которую нам дали, los atributos, no lo sé, las разные posesiones, атрибуты, позиции, posesiones, no Ah, posición, lo que tenemos, то, что у нас есть, la autoridad que podamos tener, авторитет, который у нас может быть, el lugar que podamos dirigir, и место, es которое мы можем gracias вести, это a благодаря nuestra capacidad. нашей возможности, Es gracias a это nuestra благодаря inteligencia. нашей мудрости, Es gracias a nuestra это sabiduría. благодаря нашей Es умности, gracias a nuestro carisma Это o a благодаря nuestra нашей харизмы или buena manera de ver las cosas, нашим хорошим способом porque видеть все somos muy вещи, listos потому что мы y hemos такие мудрые, estudiado mucho мы столько y nos hemos научились, preparado и мы tanto приготовили столько, que hoy podemos ver el что fruto de сегодня мы nuestro можем propio esfuerzo. видеть
плоды сегодня нашего Totalmente усилия. equivocado. Это полностью ошибочно. Totalmente equivocado. Полностью ошибочно. Totalmente equivocado. Полностью Si tú eres ошибочно. uno de aquellos que piensas Если que eres ты muy listo y muy из inteligente тех, кто думает, что ты очень y que мудрый, esa es la razón и что это причина, por la cual Dios te usa, из-за которой Бог использует тебя, estás totalmente confundido ты полностью confundida. ошибаешься. Полностью. o confundida. Y tristemente hay muchos que piensan así. И жалко, что многие так думают. Pues yo quisiera decir que estoy en contra de todas aquellas Я personas бы que хотела piensan сказать, eso. что я Y lo digo против всех públicamente. тех людей, которые так думают. Estoy en contra de todos aquellos que piensan que Я por ellos против mismos всех тех, кто думает, что они y могут все sus сами capacidades, и верят в свои возможности. Dios hace la obra en ellos. Бог делает дело в Eso es них. mentira del diablo. Это варенье Y дьявола. quisiera animar И я бы хотел поддержать a todo aquel que всех тех, кто piensa lo contrario, думает наоборот. pero en vez de sentirse bien por ello, Но cree que вместо es un того, problema. что Porque чувствуют себя хорошо за это, они La думают, что это sociedad de проблема. hoy, tristemente, es a Потому lo que что- nos lleva a pensar. Потому что сегодняшний мир — это то, что дает нам думать. Y es la realidad. En el mundo de hoy, sin И это Cristo, правда, что в сегодняшнем мире без si Христа, eres débil, если ты слабый, probablemente pues te maten muy rápido y скорее te всего, machaquen. тебя быстро убьют. Y si И no estás preparado en ti mismo, если ты не готов сам seguramente себе, fracases. скорее всего, ты будешь Pero падать. hermanito, hermanita, en Cristo В Христе es totalmente lo это contrario. все наоборот. Es totalmente lo Это contrario. полностью наоборот. Entonces, quisiera animar a todas aquellas personas que a lo mejor se sienten inútiles, Поэтому хотел бы сегодня поддержать всех тех людей, которые себя sienten чувствуют, que pueden ser una carga para otros o para una чувствуют, cierta obra, что они тяжесть какое-то дело или какому-то sienten людям. que son débiles, Они чувствуют, что они que no слабые, pueden hacer todo lo que se proponen, что они не могут сделать все, что себе предлагают, que ven la obra de Dios y piensan que se les queda grande. что видят дело Божье и думают, что это им велико. Yo quisiera decirles que yo soy uno de ellos. Я бы хотела сказать, что я один из них. Si tú te sientes así, te Если ты sientes себя como yo me siento. чувствуешь себя так, то ты себя чувствуешь, как я себя чувствую. Y no hay nada de confundido en И ello. это ничего-то ошибочного в No hay этом. nada de Нет equivocado. ничего неправильного в этом. Lo único que debemos de hacer es aceptarlo Единственное, что мы должны сделать, это принять это en Cristo. в Христе. En Cristo. В Христе. En Cristo. Христе. Porque es la mejor condición Потому что это лучшее условие, en la que podemos habitar y в котором мы vivir можем жить delante de Dios, перед Богом, poniéndonos en sus manos. ставя нас в Его руки. Me gustaría recordar a todas aquellas personas que piensan esto y que a lo Мне бы mejor хотела напомнить всем тем людям, están которые думают об этом, dejando que el diablo les engañe, которые, может, дозволяют, чтобы дьявол их обманывал. haciéndoles pensar que porque sean débiles o porque, bueno, no tengan las capacidades Давай им думать, extraordinarias что они слабки или что у них нету прям больших Que otros естественных hermanos tienen. возможностей, которых других есть, no valen para nada. и из-за этого они ценны. Me gustaría recordarles que la gracia de Dios Мне бы хотелось напомнить им, что nos благодать da Божией valor нам дает y propósito, ценность и цель, independientemente de nuestras circunstancias o limitaciones. не завися от наших ситуаций, наших Nos da ограничений. más valor y más propósito Это дает que нам cualquier otra cosa, больше ценности и больше цели, чем любой другой que вещи. cualquier otro entrenamiento, que Чем cualquier otra preparación. Другая любая подготовка, La gracia de Dios. благодать Y Божья. es la única manera en la cual podemos realmente ser utilizados por Это el Señor. единственный способ, как мы можем быть использованы. En el momento que aceptamos que nosotros no podemos hacer nada. В момент, когда мы принимаем, что мы ничего не можем сделать. Tito en este pasaje nos enseña que la gracia de Dios no solo nos salva, Тита говорит о том, что благодать Божья не только спасает нас, sino que también nos transforma но и меняет, y nos capacita и нас приготавливает para vivir de manera significativa для того, en чтобы жить в Cristo. способе, в котором есть En смысл в Cristo. Христе. Es esa gracia Это эта благодать, con la cual empieza este с pasaje которой начинается этот que стих, condiciona lo útil o no útil que tú vas a ser. которая условит, насколько ты можешь и не Y nos можешь. lo pone muy fácil. И он делает нам Con легко. ella eres útil. С этим ты можешь. Eres capacitado, Ты puedes hacerlo. готов, ты можешь это Puedes de сделать. dejar las cosas que no Ты agradan a можешь Cristo. оставить то, что не нравится Христу. Puedes empezar a hacer las cosas que Ты agradan a можешь Cristo, начать делать вещи, которые a нравятся vivir Христу, conforme Cristo жить как y Христос por lo tanto dar esas obras и que van a давать glorificar a эти Cristo. дела, которые будут прославлять Христа. Pero sin ella Но без no нее puedes hacer absolutamente nada. ничего не можешь сделать. Nada.
Ничего. No hay nada bueno que Нет provenga de ti. ничего, что может произойти из тебя. Nada. Нет ничего. Qué bueno sería que esto lo entendamos. Как хорошо, чтобы мы бы это поняли. Que Dios no mide nuestro valor por lo que hacemos, Что Бог не ставит уровень на Sino нашу ценность, por lo que somos en Él. но на что мы есть, но на что мы Por есть lo в que Нем. somos en Él. Что мы в Нем. Aunque el mundo, bueno, suele medir nuestro valor por Даже если мир La ценит productividad, нас из-за нашей que podamos tener, продуктивности, la utilidad que или podamos как мы можем tener быть использованы en algún lugar, в en alguna каком-то obra, en месте, algún в каком-то ministerio. деле, в Incluso la каком-то iglesia muchas служении. И veces, даже в церкви часто, tristemente, на жаль, Las iglesias miden nuestro valor conforme часто a церкви ставят нам цену, todo lo que podemos producir, a todo зависит lo от que того, что мы podemos можем дать, coordinar, от того, manejar, что мы можем сделать, Todos действовать. las cosas que Все podemos вещи, controlar y которые мы можем para el bien de контролировать la iglesia. для доброты церкви. Eso es un valor falso dado por el mundo, Это que es фальшивая falso ценность, también. которая дает мир, который есть Dios фальшивый. nos ama y nos Бог нас valora любит por и ценит quienes за кто somos, мы, por quienes somos за кто мы en Él в Нем, y no por lo que hacemos. а не то, что мы делаем. Jesús Иисус renunció a su gloria por amor a nosotros, отрекался от своей славы для любви к нам, из-за любви к нам. lo que muestra que nuestro valor no То- está en nuestras capacidades, То, что показывает, что наша ценность не в наших возможностях, sino en el sacrificio que Él hizo por но nosotros. об жертве, которую Он сделал за нас. Eso es lo que realmente da valor a Это то, nuestras что vidas, по-настоящему- que Cristo Это то, что по-настоящему дает ценности в нашей жизни, что murió por Христос nosotros. умер за нас. Imagínate si tienes tu valor, y Представь, если у тебя есть ценность, imagínate el precio tan alto que se tuvo que pagar por ti, представь эту большую цену, которую Он заплатил за тебя, que Cristo vino a morir por cada uno de что nosotros. Христос умер за каждого Y из es нас. eso lo que da valor a И tu это vida. то, что No lo дает que ценность. grande y lo listo que tú puedas ser. Не то, что насколько ты великий En и умный Jeremías можешь быть. Capítulo 1, versículo 5, В Еремии, dice: 1 глава, 1 aún стих. antes de haberte formado en el vientre, ya te había elegido. Antes de que nacieras, ya te había apartado. Прежде нежели я образовал тебя во чреве, я познал тебя, и прежде нежели ты вышел из утробы, я святил тебя. Eso es lo que te da valor. Это то, что дает тебе Eso es lo que nos hace ценность. ser importantes Это то, что en делает Él. нас важными в El Нем. hecho de que Dios ya tenía y sigue teniendo un propósito То, что para у Бога nosotros. был и продолжает быть, есть цель для нас. Incluso si no lo veamos. И даже если мы этого не Incluso si видим, muchas veces no lo vemos y es imposible de verlo и a даже если nuestros мы это ojos не видим, naturales. иногда это невозможно видеть нашим природным глазам. Tu vida, Твоя mi жизнь, vida, моя si жизнь, estás en Cristo, если ты в hermano, Христе, брат, hermana, сестра, tiene un significado есть eterno, смысл вечный, eterno. вечный. Tiene en proceso una obra eterna Есть в процессе дело вечное, dada por Dios. которое дается Богом. Y no hay nada más valioso que esto. И нет ничего ценнее, чем это. Y la debilidad no Y mata esto, no borra esto, no слабость, anula esto. И слабость не убирает это. La debilidad no nos hace inútiles. И слабость не делает нас неиспользованными. Hermano, recuerda y tenlo en cuenta. Брат, вспоминай это, имей это в виду. La debilidad lo único que hace es Слабость единственное, что сделает, это hacernos ser сделает нас быть canales этими каналами para la gracia de Dios. для благодати Божией. Para que la gracia de Dios se pueda manifestar, Чтобы se pueda благодать Божия mover, проявилась и se pueda действовала, mostrar a todo aquel que esté al lado de показывалась nosotros всем, кто возле нас. y dé testimonio de que И Cristo давала свидетельство, что hace Христос de lo que no es делает из того, что нету, algo que что-то, es, no, algo que что sobrepasa el ser. есть и что превосходит. Yo, bueno, ¿Ya? miro a ciertos Смотрю некоторых ejemplos en la Biblia y примеров в Библии, nos и deberían de venir algunas preguntas, por нам ejemplo, должны прийти какие-то a вопросы, ciertos например, hombres, personas que Dios escogió некоторые люди, en tan которых grande Бог manera y que призвал так la велико Biblia и habla también способе. de ellos, И Библия говорит о них тоже, pero al mismo но в tiempo то же время la Biblia nos cuenta de Библия errores, говорит нам pecados horrendos об ошибках, que о cada uno de грехах, estos самых hombres худших, hacía en su которые vida. Por каждый ejemplo, человек делал в своей David, жизни. Например, el rey Давид. David.
Царь La Давид. Biblia, la palabra nos dice que tiene un Библия corazón говорит, что conforme у al de него Dios. сердце, как нравится Y yo me Богу. pregunto, ¿cómo es posible que tenga un corazón И я conforme al de спрашиваю, Dios? как может, что у него Si сердце быть la похожим на misma Biblia Бога, nos dice de David que fornicaba, adulteraba, если mataba Библия говорит о том, что Давид убивал и por делал sus неправильно, и propias грешил conveniencias o intereses. из-за своих интересов или ¿Sabes своих por qué? желаний. Знаешь почему? ¿Sabes por qué? Знаешь почему? Porque el corazón de David Потому era что сердце conforme al de Давида, Dios, оно нравилось Богу, a los ojos de Dios, к глазам Богу, a los ojos de Dios. к глазам Богу. Porque esa es la manera en la que Dios te ve a ti. Поэтому это так, как Бог смотрит на тебя. Esa es la razón por la cual Dios te ama, por la cual ha mandado a su Hijo Это a que причина, muera почему por Бог ti. любит тебя, и Он отослал своего Сына, чтобы Esa Он умер es за тебя. la manera en la que Dios, Это aquellos способ, почему con los Бог, cuales Jeremías dice que ya tiene un propósito тех, кто Иеремия говорит, что у них уже y ya есть están en el cielo цель, con Él, и они будут на небесах с les ними, ve. Он видит их. Así te ve Dios, Он так тебя видит, Бог. conforme a su corazón. Он видит тебя ¿Eh? как по его сердцу. Así te ve Dios en su amor, en su misericordia, Так Бог en тебя su видит в perdón. милости своей, в своем No como lo прощении. que eres, Не что ты есть, no como lo que tú haces, не то, что ты sino делаешь, como lo que eres но то, что en ты Él, есть в en Нем, su в его propósito. цели. ¿Entiendes? Ты понимаешь? ¿Entiendes lo que te quiero Ты decir? понимаешь, что я хочу сказать тебе? Y eso no es nada que provenga de nosotros. И это не то, что происходит из нас. Por eso tienes valor, Поэтому у тебя есть porque en ценность. Cristo Потому что в Христе y en su sacrificio, и в Его жертве Dios te ha dado un valor impresionante. Бог дал тебе цену Piensa que невероятную. Dios cada vez que te mira, Думаю, что всегда, когда Бог смотрит lo на тебя, primero que ve, первое, o что a Он lo видит, mejor lo único, или, может, единственное, es a su Hijo Jesús это Его muriendo en la cruz Сына Христа, умирая на Христе, y su sangre siendo derramada. и Его кровь пролита. Así es como te ve Dios. Так видит тебя Бог. Y eso es lo que hace que tengas valor. И это дает тебе ценность. Y eso es lo que hace que te levantes cada mañana siendo Это consciente дает то, de что ты que просыпаешься каждым aun утром и si понимаешь, en la carne что даже если eres в débil, плоти y aun ты si слаб, en este proceso el cual nos toca vivir или даже если в tenemos процессе, в котором ты живешь, tantas deficiencias, у нас есть la столько gracia del ошибок Señor, в благодати Божией, habiendo recibido esa gracia de ese принимая эту sacrificio que благодать nos ha hecho ser и эту жертву, которая сделала lo que нас nunca podríamos haber sido por теми, nosotros кем мы никогда mismos, не могли бы быть сами, podemos vivir esa vida мы можем жить эту que жизнь, se nos llama a vivir. которую нас призывается жить. Y así nos enseña Dios a И vivir так нас учит Бог жить sobriamente, justamente, праведно, piadosamente. праведно. Bueno, Tito capítulo 2, versículo 11. Sobriamente, justamente, piadosamente. Lo cual no depende de nuestras fuerzas, Целомудренно, праведно, благочестиво, sino что de su gracia. не зависит от нас, а зависит от Его Y благодати. incluso en la debilidad, И даже в слабости Dios nos puede usar Бог может использовать нас en maneras en las que ni te imaginas. в способах, которых ты даже Me не gustaría que представляешь. tengas esto muy claro para ti. Мне бы хотелось, чтобы ты это понимал. Yo creo que Dios te puede utilizar más en tu debilidad que en tu fuerza. Я думаю, что Estoy Бог может convencido de использовать ello. тебя больше в ¿Sabes твоей por qué? слабости, чем в твоей силе. Porque Знаешь es como почему? Dios me usa a mí. Потому что так, как Бог использует меня. En mi debilidad, В моей слабости, en mi desgracia, в en моих, mi no poder, en mi в моем не impotencia, могу, в том, что даже я не умею, Dios hace Бог posibles делает возможными cosas вещами. que entiendo cuando las veo que son Вещи, imposibles de alcanzar которые я, когда вижу, понимаю, что невозможно дойти, si no fuera por su obra если бы это maravillosa. не из-за Его дела, прекрасного дела. Y eso es lo que más me mantiene И это то, pegado a что Él. больше всего меня держит. Segunda de Corintios capítulo 12 versículo 9 dice: 2 Bástate Коринфянам mi gracia, 12:2 говорится, достаточно моей благодати, porque mi poder потому что моя se сила perfecciona делается лучше en la debilidad. в слабости. Dios puede usarte, puede usarnos, Бог может использовать нас incluso en la condición más даже frágil в условиях самом-самом en la слабом, cual tú te puedas encontrar, в котором ты можешь найтись. en la debilidad más grande que puedas tener. В немощи самой большой, которая у тебя может быть. Dios puede usarla Бог может использовать, para su gloria, чтобы для Его славы. y en esa condición И в ayudar a muchos. этом условии помочь Tu многим. testimonio, tu fe, tu amor, Твоя вера, твое свидетельство, твоя любовь en esa debilidad, в por medio de la этой gracia de немощи Cristo, через благодать Божью, pueden impactar de una manera que ni te lo она imaginas. может коснуться, И, даже как ты не представляешь. Hermanos, И братья, sí, да,
por supuesto que somos muchos que nos sentimos débiles, que Конечно, nos многие, sentimos кто мы себя чувствуем incapaces. слабыми и с невозможностями. Yo miro cada día lo que tengo delante, se Я lo каждый digo день a смотрю todo то, el que что pillo впереди delante de меня, mí y digo, и ¿cómo es posible? я говорю: Господь, как это возможно? ¿Cómo es posible que yo esté haciendo todo esto? Как ¿Cómo es возможно, что posible я de в que yo суде это делаю? Как возможно, tenga que что pensar en tantas я estas должен cosas? думать о стольких вещах? Hay gente Есть люди, que se ha preparado которые приготовились años y años y años y años y года, años y года, años y года, años, года, que hoy están a la misma altura, которые на том же a la самом altura de уровне, dirigir las mismas cosas на том же самом уровне, чтобы вести que вещи, yo, которые que я hasta hace 7 años, 7 лет назад, bueno, algo más, 10 и años, даже больше, algo 10 más, лет, por ahí, no tenía ni idea, меня даже я не понимал вот porque вообще. lo único que he hecho ha sido perder el tiempo en mi juventud Потому что единственное, что я y сделала, это bueno, потерять luego время recuperar de alguna manera своей, lo poco que haya podido recuperar. в своей молодости и потом вернуть то, Pero что я hoy yo смог me вернуть, encuentro но muchas veces delante de personas que часто я dices, говорю людям, ¿cómo es posible? которым, перестаю людьми, которые говорят, как это ¿Cómo es возможно? posible? Как это возможно? Porque la gracia de Потому что Dios благодать Божья. y porque Él me ha И escogido потому что Он выбрал меня. hace que yo sea todo lo que no podría Это ser. делает меня тем, что я Y никогда en не esta мог быть. condición, hermanos, И это условие, quisiera deciros que esta хотел бы condición вам no tiene que сказать, producir en nosotros tristeza. это условие не должно делать нам грусть. No tiene que producir en nosotros un Это не malestar de должно decir qué débil soy, не давать нам жалость и говорить, какой же я слабый, qué poco capaz soy. насколько у меня нет возможностей. No, lo que tiene que no tiene que producir en nosotros culpa. Это не должно делать в нас вину. Y no tenemos que permitir que el diablo nos engañe mintiéndonos, diciéndonos И que мы не como somos должны inútiles, разрешать дьяволу говорить нам то, no что servimos para la obra de мы- Dios, no podemos hacer lo que estamos мы не можем haciendo. делать то, что мы можем, то, что мы No делаем, estamos a la altura del lugar donde Dios nos что мы haya не на puesto. уровне, где Бог нас поставил, Eso es где Бог нас mentira del поставил. enemigo. Это вранье. En esa misma condición Dios quiere que vivamos en paz. В этом же условии мы хотим, чтобы En мы жили paz. в мире. Y В eso мире. puede ser. И это En paz, возможно в мире. entendiendo nuestra condición, Понимая pero наши условия, но entendiendo que es la понимая, condición correcta что это правильное para estar условие delante de Dios для того, чтобы быть y перед Богом permitir и que Él разрешать, obre чтобы Он en nuestras действовал vidas в наших жизнях y por medio de и nuestras через vidas. наши жизни. Entonces, Поэтому, si tú sientes que puedes ser una если carga ты para otros, чувствуешь, что ты можешь si быть sientes que a тяжесть другим, veces todo te что ты sobrepasa, чувствуешь, что много чего sientes превосходит тебя, que a veces, если bueno, ты чувствуешь, eres что inútil o que todas las cosas te salen mal все идет плохо, и что ты никак не можешь, y quisieras más de ti, и чтобы ты хотел больше от тебя, quisieras poder ser ты mejor, хотел быть лучше, como otros hermanos как que другие vemos y que братья, decimos, которые мы wow, видим, мы говорим «Вау», o incluso como otras personas que no Или tienen как ni siquiera a другие Cristo, люди, pero que tienen tanto éxito. которые даже не знают Христа, но у них столько удачи. Recuerda que cuando Jesús nos llama a renunciar a todo, И вспомни, когда Иисус говорит нам отрекаться от Es a всего, todo. это от всего, también a nosotros mismos, даже от нас самих, a nuestro ser, a nuestra forma то, de что ser. мы есть, какие мы Y есть. por supuesto con ello Y, nos llama конечно, a с renunciar этим a la autoexigencia, Он говорит нам, чтобы мы А la- отрекались от a la autoexigencia. самовостребованности. Nos llama a renunciar a todos esos estándares que el Говорит mundo pone отрекаться от всех delante de этих nosotros, стандартов, которые con los мир cuales ставит нас перед te нами, clasifica y dice, по которым eres Он apto si говорит estás por тебе, encima, ты готов, если ты там no eres сверху, apto si, но no- ты si estás не por debajo. готов, если ты внизу. Nos llama a olvidarnos de todas Он esas mentiras призывает mundanas нас, чтобы мы забывали о всех этом y вранье, confiar en su amor, и мы доверяли в Его любовью, para que no vivamos en culpa, чтобы мы sino не con жили в paz, вине, но с миром, de saber que sí, зная, sin что Él да, без Него no somos nada, мы никто, no podemos мы nada, не можем ничего, no llegaremos a ningún мы не lugar, дойдем никуда, no tendremos fruto, у нас не будет pero en плодов, Él но в Нем todo lo podemos. мы все можем. El Salmo 55, versículo 22 dice, echa Psalm sobre Él, Señor, 154 говорит так: tu carga, поставь, y Él te sustentará. поставь на Господа свою тяжесть, а Он возьмет тебя. Esa es la acción que debemos Это de действие, tomar, которое мы должны сделать en esa condición que в debemos de этом aceptar, условии, которое мы должны принять. esa condición de entender que Это nada puedo, условие понимать, что я ничего не nada могу, soy, что я никто, nada consigo, что ничего не могу сделать, pero en Cristo но в Христе puedo coger todo eso y ponerlo en sus я могу manos брать все это, dejar ставить в que Его Él obre, руки, давать, чтобы Он y Él действовал, me sustentará и Он возьмет y меня, hará todo lo que yo и no Он llego a сделает hacer, все, что я не смогу llegará a сделать. todo lugar donde yo no Он puedo llegar. дойдет
туда, куда можно, cubrirá куда todo мне lo que yo no нужно. puedo cubrir, Он покроет все, что мне нужно покрыть. multiplicará lo que yo soy absolutamente incompetente para Он multiplicar. сделает больше того, что я полностью не могу сделать больше. Yo lo veo Я это cada вижу. día. Yo lo Каждый veo en mi день. vida. Te Я lo digo en вижу это в своей serio. жизни. Я тебе Yo lo говорю тебе veo en mi серьезно. vida. Я вижу это в своей жизни. Yo lo veo en mi vida. Я вижу это в своей жизни. Yo lo veo en mi vida. Я вижу это в своей жизни. Y es la única manera en la que quiero vivir. И это единственный способ, в котором я хочу Porque, жить. ¿sabes? Es la única manera en la que puedes ver la mano Потому de что, Dios en знаешь, tu это vida. единственный способ, как мы можем видеть руку Божью. Líbreme Dios de pensar que soy inteligente. Освободи меня, Господь, думать, что я Líbreme мудрый. Dios de pensar que Пусть soy освободит listo, меня Бог que от soy un мысли, buen что economo y que я soy un умный, economo o economista. что я Economista, ya no sé ni хороший qué idioma hablo. экономист. ¿Ves? Видишь? ¿Ves? Видишь? Líbreme Dios de pensar que soy apto para hacer lo que estoy меня haciendo. Бог об мысли, что я готовый сделать то, что я tristemente, делаю. И на жаль, Algunos de nosotros lo pensamos. некоторые из нас так думают. Créeme, Поверь para мне, mí на меня es el mayor problema que un hombre puede tener. это No самая los большая pecados, проблема, которую мы no la можем иметь. debilidad, Не no el haber грехи, caído не o слабости, не то, что мы tener yo que sé qué упали, tipo de не carácter то, o что у нас какой-то insuficiencia, тип sino характера, pensar но думать, de que gracias a что nuestra благодаря capacidad нашей возможности podemos hacer мы lo можем que сделать Dios nos está то, что permitiendo hacer hoy. Бог нам дозволяет Eso делать. es una mentira grandísima del Это diablo. большое вранье дьявола. Una mentira grandísima del Это diablo. большое вранье дьявола. Dios no te ha escogido por tu capacidad. Бог не Si выбрал тебя за pensabas твои que Dios te ha возможности. escogido por Если tu ты думаешь, capacidad, что Он por tu выбрал тебя из-за inteligencia, твоей por tu buena мудрости, manera de hacer из-за negocios, того, что ты так хорошо o por lo работаешь, listo que eres, или какой ты мудрый, estás totalmente ты confundido. полностью Y ten ошибаешься. cuidado, И будь tengamos осторожен. cuidado Давайте будем de осторожны seguir pensando eso, об этой мысли, porque puede ser que Dios nos deje nuestra propia inteligencia. потому что Бог оставит Dios нас te ha нашей escogido мудрости. a ti porque Бог eras выбрал qué, тебя, porque eras qué. потому что ты что? ¿Qué dice la palabra que escogió? Что говорит, ¿A что Он quién vino a выбрал? buscar? ¿A Кого qué? Он пришел призвать? ¿Ah? A lo vil y menospreciado. То, что оставлено, и то, Aquello a что lo que el слабо. mundo no daba valor. Тому, что Бог не давал ¿eh? ценность. Aquellos que estaban marginados y no Те, eran кто были aptos, маргинализованы и не no готовы, eran ¿cómo se dice? Sobrepasados, ¿cómo es? Confirmados. Которые не были- Cuando sobresales, hombre. El examen, cuando sobrepasas el examen, cuando pasas el examen. No eran когда ты проходишь no aptos, no habían экзамен, pasado el они не examen, прошли этот экзамен. del mundo, С мира, de los estándares de este стандарты mundo этого мира y de la condición que este и mundo условия, dice que которые tienes этот мир que говорит, tener, что у тебя должен posesión, быть. posición, Позиции, social, moral, то, что у тебя económica, есть, социальные, etcétera. моральные и так далее. etcétera. И так далее. Dios no te ve así. Бог не видит тебя так. Si tú te ves de una manera equivocada por pensar que no eres apto Если ты видишь себя неправильно, думаешь, что ты готов, y te ves a lo mejor perdedor, и, crees может, que ты видишь eres себя как alguien que тот, кто que, побежден, bueno, que тот, no кто merece, por el проигрывает, cual no merece la pena. тот, за которого нет смысла. Tienes que entender que esa должен condición понимать, es exactamente la что condición por la Это cual условие, за которого Dios Бог te ha elegido выбрал тебя. y vino a por ti. И Он пришел за тобой. Creó un propósito para ti И Он сделал цель для тебя. y por medio de lo cual te va a И usar. через что Бог будет использовать тебя. No cargues con el peso de sentirte inútil, Не имей эту тяжесть, думая, Porque- что ты глуп. no glob, inútil. Bueno, eso sería tonto, ¿no? Bueno, también puede funcionar. No pienses que por ser inútil, Бесполезный. no cargues con el peso de sentirte inútil, Не имей эту тяжесть в мысли, что ты porque бесполезный. eso es lo que es Потому inútil. что это и есть бесполезно. No te veas así, Не види себя так. porque Dios no te ve así, ¿entiendes? Потому что Бог тебя не Y видит так. déjame Пойми decirte это. también, И que дай las мне тебе personas сказать, que te что aman, люди, которые тебя любят, las personas que te aman, люди, которые тебя любят, las que te aman de verdad, которые en любят Cristo, по-настоящему тебя в Христе, tampoco te ven así, они тоже тебя не видят так. tampoco te ven así. Они тоже тебя Te не lo видят aseguro. так. Я тебя уверяю. Si esas personas te aman de verdad Если en эти Cristo, люди тебя любят по-настоящему в Христе, no te van a ver de esa manera. они не будут тебя видеть так. ¿Sabes primeramente por qué? Знаешь, в первую Porque si очередь, están en почему? Cristo, Потому что если ты в Христе, van a ver que ellos están exactamente en la misma condición que tú. они будут видеть, что ты в том же самом Y por lo условии. tanto, te van a ver como ellos И mismos, они будут видеть como тебя una как они ovejita сами себя, que sí как necesita ser овечка, guiada, которая должна быть cubierta, идти, да, guardada, должна быть покрыта, protegida
которая должна быть y que no hay otra защищена, forma и что нет de другого vivir esta способа vida жить этой жизнью, para agradar al Señor. чтобы нравиться Богу. Tu vida Твоя es жизнь, valiosa en el reino de Dios твоя жизнь, a los она ojos del ценна Señor. в Царстве Божьем. y debes tomar esto para ti y И ты plantarlo en tu должен mente y en взять tu это corazón и y que no поставить salga в de твое ahí, сердце, y que no salga de ahí. и чтобы это не вышло оттуда. Aunque no puedas hacer ciertas cosas, То, что ты не можешь делать aunque некоторые no tengas вещи, las capacidades de otros, даже если у тебя нет эти возможности других, bueno, en tu condición, в твоих tu условиях, oración, в tu твоей amor, молитве, в tu твоей testimonio, любви, tu в servicio твоем свидетельстве, в pueden твоем ser muy служении, poderosas ты можешь быть y очень pueden ser сильным. utilizadas por el Señor de una manera increíble. Ты можешь быть использованным Богом очень невероятно. Pablo, por ejemplo, en la cárcel Павел, например, в тюрьме no podía moverse libremente. не мог Tenía двигаться. una deficiencia, свободно. tenía alguna barrera, tenía algo que le impedía hacer него todo было aquello que él se что-то- hubiera a lo mejor propuesto hacer. У него было что-то, что не дозволяло ему Y это aún así en делать. la cárcel escribió даже las так, cartas que hoy siguen transformando В vidas después de тюрьме он tantos años y написал tantos años. письма, которые продолжают менять, трансформировать людей. La debilidad, hermanos, es lo que Слабость más — Dios это то, quiere что usar de больше nosotros. всего хочет Бог использовать от нас. La falta de capacitación, la incompetencia es lo que Не х- más va a dar gloria al Нехватание Señor. возможностей — это то, что больше даст славы Господу. Es lo que más va a impactar en las personas Это то, que что te больше- conocían, que saben de dónde vienes, que saben lo poco que Это puedes, то, что больше будет касаться людей, которые знали тебя, y que видели ven тебя и видели, que что ты не hay можешь, algo en ti и que видя, pasa por что encima de todo eso, что-то происходит y que obra больше de в una тебе, manera и что в каком-то способе, que es imposible которое de невозможно entender humanamente понять conociéndote. человечески, зная тебя. Aunque el enemigo quiera que creas que no vales nada, Даже если враг хочет, чтобы ты думал, что Dios ничего не dice lo стоишь, contrario. Dios dice lo contrario. Бог говорит обратное. Así que hermanos, por favor, Поэтому, renunciemos братья, давайте будем отвергать a esa mentira это вранье. y abracemos la verdad de que Dios И давайте брать эту правду Божью, nos ama что Бог любит por lo нас que somos за кто мы есть. y tiene un propósito И у para Него есть цель nosotros, для нас, aún en nuestra debilidad, даже в нашей слабости, aún en nuestra insuficiencia, даже в наших aún невозможностях, en nuestros errores, даже в наших ошибках. en todo. Во всем Aferrémonos a su gracia давайте будем брать Его благодать, y pongamos держаться за нее este pasaje en nuestra vida и ставить это слово в нашей жизни en la manera y en el orden correcto. в способе и в порядке правильном. Vamos a leerlo otra vez. Давайте еще раз прочитаем. Tito, capítulo 2, versículo К 11. Титу, 2 глава, 11 стих. Porque la gracia de Dios se ha manifestado para salvación a todos los hombres, Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех человеков, enseñándonos que, renunciando a la impiedad y a los deseos mundanos, vivamos en este siglo sobria, justa y piadosamente, научая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские походи целомудренно, aguardando, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, aguardando la esperanza bienaventurada y la manifestación gloriosa de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, quien se dio a sí mismo por nosotros para redimirnos de toda iniquidad y purificar para sí un pueblo propio, celoso de buenas obras. который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Amén. Аминь. Hermanos, no necesitamos hacer Нам не нужно делать para valer. для того, чтобы быть ценными. Lo único que necesitamos Единственное, что нам нужно, es ser это быть en Cristo. в Христе. Por favor, quédate con esa frase. Пожалуйста, останься с этой фразой. No necesitas hacer nada para tener valor. Тебе ничего не нужно сделать, чтобы иметь Nada, no hay ценность. nada que tú puedas hacer que te dé valor. Ничего не можешь сделать, чтобы оно No hay тебе nada. дало ценность. Que en ti mismo puedas Ничто, что в тебе сам. gestionar en la mejor manera del mundo. No lo hay. Нету ничего в этом мире, что ты можешь делать сам, Que te vaya a dar valor. что даст тебе Lo ценность. único que tienes que hacer Единственное, что ты должен сделать, es ser en Cristo. это быть в Христе. Ser en Cristo. Buscar cada mañana a Cristo y decir, Искать Cristo, каждое утро Христа Señor, и говорить, toma el control hoy y haz tu obra hoy, возьми no la mía. контроль,
и делай дело в Haz нас. tu obra y no la mía. Amén.